Всем привет, с вами Лерчик Перчик, и в этот раз мы играем в Метель. Это хоррор-игра. Начинаем с Алана и погнали. Да, я, конечно, немножко приболела, могу хрипеть, но ничего страшного. Да. Молоток. В ящике ничего нету. Что еще? О, ключ. Ключ нужно молотком разбить. Да. Ключ забираем и сразу в клетку. Так, больше ничего нету. В клетку залазим и ждем этого психа. Допустим. Когда уже перестану играть? Заткнись, иди по своим делам. Все нормально. В смысле, что-то не так? Все так. Да, наркотики пить. Так, дверь закрылась, сразу открываем свою дверку и выходим на охоту предметов. О, пилка по металлу, изолента. Изолентой мы заклеим провод. Так, я не знаю пароль, поэтому за рекламу. Рекламу посмотрела, открыла дверь, и здесь шкафчик что-то есть. О, рукоятка. Ага, эту рукоятку в эту хрень нужно ставить. О, гаечный ключ на место. Так. Больше ничего нет в этой комнате. Гаечным ключом здесь отвинчиваем и раковину нафиг отодвигаем. О, гвоздодер. Не знаю для чего. Убираем календарь и вытаскиваем эту хрень. Забираем палку, календарь на место и погнали дальше. Ладно, палку положим. Нахер у нее в инвентаре. Больше ничего. А, точно, есть же потолок. Но отвертка идеально. Теперь нужно быстренько закрыть дверь и отключить вот этот вот панель управления. Все, вроде ничего не открывала. Вроде не должна. Вроде все закрыто. Да, все закрыто. Я ничего не оставляла. Все на месте. Что, блин? Ты заебал, ты меня так пугаешь. Нахера ты это говоришь? В смысле, что-то не так? Ты меня пугаешь. Слава богу. Иди дальше наркотики пей. Да, я очень хорошая. Так, открываем сразу дверь. И пошлите за тубзиком. Ладно, туалетом. Откроем крышку, и там какая-то фигня есть. Не обращать внимания, кто там. Мне нужен этот болторез. Вопрос, где? Кусачки эти. О, рычаг. А получается, мне даже это открывать не надо. Мне, получается, даже под раковиной ящик не надо открывать. Идеально, слушайте, идеально. Обожаю такое. Когда, в принципе, все под носом. Не помню. Ты что несешь? О, болторез. Там болторез лежит. Я его не могу забрать. Заберись ты уже, болторез. Ты мне нужен. Да. Ладно. Откроем
Я поняла, для чего. А, открыть нужно. Я забыла. Мне нужен засов. Да, вот он. А что-то есть в кислоте? Посмотрим. Нет, ни хера ничего нету. Темно, конечно, пипец. Но ничего нет. Так, засов на место и лифт. Бай-бай, амиго. Сваливаем отсюда нафиг. Сейчас лифт поднимется, мы спустимся. И будет все чики-пуки. Спустимся и на следующую главу пойдем. Сразу. Пришел на место. Давай быстрее. Не хочу умирать. Рычаг на место и сразу опускаемся. Фу, успели. Все, теперь со спокойной душой опускаемся очень-очень медленно. Что, блядь? Ага, ты меня не найдешь, блядь. Все, закрой рот, иди на наркотики. Бай-бай, амиго. А, будь я проклят, ага, конечно. Тебя даже наверху нету, ты меня не нашел до сих пор. Хи. Моя любимая фраза стала хихихаха. Труба какая-то. Что за хрень? Опа! Может открыть? О! Все. Следующая глава. Погнали. Ага. Я тут знаю, что тут в туалете отмычка и больше ничего. Это очень плохо. Отмычка для того, чтобы открыть вот тот ящик. О, гаечный ключ. Гаечным ключом сейчас откроем. Аккуратно, не наступаем в капканы. Ненавижу эти капканы, в общем. Сейчас посмотрим, что в этом шкафчике. Я знаю пароль, я его наизусть выучила. 539. Сюда. О, лом. О, сейчас на изи пройдем. Просто. Да, вот только единственное, то что следующая глава после Эмили мне очень плохо отдается. Я не знаю, как ее пройти. Сейчас после Эмили попробуем пройти ее. Но если я не смогу пройти, то в принципе закроюсь. В принципе, я могу закончить. И следующее видео уже будет про Юджина и еще какого-то там человека, не помню уже. Так, теперь сейчас... Что? Сейчас подойдем. Да в смысле, здесь кто-то был, и типа потом я выйду, тебе врежу потом. Все, сейчас ждем, пока он что-то берет там? Да, он взял ящик. Нахуй тебе ящик? И ушел. Пипец. Да, горло болит, конечно. Открываем дверь, и сейчас тут... Это что такое? Невидимые чернила, выкинуть мусор, поставить будильник, положить ключ-карту в сейф. Нахера это? Купить невидимые чернила, положить ключ-карту в сейф. Ключ-карта, наверное, для этой двери, да. Невидимые чернила на ведро.
Сейчас тут ножницы будут, да, вот ножницы. И сейчас, не знаю, куда? Хорошо, пойдем пожрем. Нет, нихера мы не будем жрать, мы будем наливать воду в ведро. Блять. Воду в ведро. Сейчас откроем дверь. Почему свет включенный? Заберем ключи, конечно же. И... Не, пока еще рано. На потолке пока еще рано открывать люк. Сейчас зальем сюда воды. Заберем маслянку. Откроем, конечно же, вот это, в которой нету предохранителя, как я уже знаю. Масленка сюда. Смазываем вентиль, закручиваем и закрываем нахер это все. Дальше, что у нас дальше? Дальше у нас открыть хрень эту. Забираем предохранитель, все, закрываем. И... давай, сейчас предохранитель и закрываем все. Вот так. Так. Если что, вот эти две двери, они уже были открыты, поэтому если их закрыть, то будет пипец. Потому что если они будут закрыты, то он узнает, и нам кирдык. Я все, по-моему, выключила, да? Черт, я в ванне забыла выключить свет. Черт. Вон там, короче, дырка над дверью. Там видно, что свет в ванной включить. Черт. Нет, пожалуйста, не надо. Я тебя боюсь, дядя. Нет. За что мне это все? Ну ладно. Как уже можно заметить, у меня 3 пятна на экране. 3 пятна крови. Этот психопат в своей комнате. Я что-то забыла, по-моему. Я ничего не забыла. Дальше. Если что, можете проверить, что 6 третий умножить на 7, плюс 7 шестые, плюс 4 трети, плюс 5 восьмые. Это 24 вольта, которые вот тут нарисованы. Там 24 вольта, 24 В, короче, написано. И если это все сложить, то получится. Что в унитазе есть? Не, ничего нету. Давай выходи. А куда ты идешь? А что ты там проверяешь? А что еще в другой? А что ты там делаешь? У меня вопрос. Что ты там делаешь? Я же в другой комнате. Что, блин, происходит? Ну ладно, зато мне не влетело. За то, что я забыла выключить свет. Аккуратно. Выключить свет вот здесь. Забираем плоскогубцы, рычаг на место. И лифт поехал на свое место. Так, сейчас гвоздики повытаскиваем. Ага, раствор. Открытым сейчас оставим. Все, это конец. Да, это конец. Запоминаем пароль 9237. 9237, 9237, 9237, 9237. Прям рэп. А, его вызвать нужно. Твою же. Что за шум? Так, включаем вот эту хрень, выключаем все, закрываем. Да, выключаем. Вот, да, правильно она говорит, нужно запереть его, когда он зайдет в ванную. И
спидраном просто взять, открыть сейф и убежать отсюда нафиг. 9, 2, 3, 7, да. Все, погнали, погнали, погнали. Закрываем его. Еще бы хотелось свет выключить, но хочу. Так, 9, 2, 3, 7. Открыть. Забираем карточку и сваливаем отсюда нафиг. Давай быстрее. Еще бы в капканы никакие не попасть. Давай, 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 давай. Я еще такая раньше... Ага, он уже вышел. Йоу, я сбежала. Я молодец. Так, следующая глава. Это у нас получается Юджин глава. И я эту главу уже не смогла. Я эту главу не смогла пройти. Придется мне с вами ее пройти. Если мы попадемся, ну, когда уже 25 минут уж будет или еще что-нибудь, то я заканчиваю видео. Сейчас обезвредили ворону, потому что она мешает. Да. Пошла она нафиг. Это ворона проклятая. И... Так. Куда ты смотришь? Я там вообще не была. Должен был в клетку вроде посмотреть, нет? Ну, вроде все на месте. И пошел дальше по своим маньяческим делам. Тут ничего нет. Что делать? Капканы все обходим. Капканы меня бесят. Моя аккуратность — это наступать наоборот в капканы. Дощечка не поднимается, это очень-очень плохо. Так, тут ключ. Где ключ? А. Наверное, мы в ту дверь пойдем. Сейчас разрежу. Я хз, как я достаю. Нет. Вот в другую дверь пойдем. Открываем. Тварь, собака, я тебя ненавижу. Собака, иди нафиг. Сейчас он придет, этот психопат ненормальный, и что-то проверит. Хз, что? А ну заткнись! Куда ты идешь? Я там еще даже не была. Свет вроде включен. На чердаке так вообще света нету. Нафиг тут подниматься еще, я не пойму. О, лампочка. Не дотянуться. Может, ее метлой достать? Ладно, потом. А, да? Так можно было? Ну ладно. Ключ, ручка. Так не пойму, для чего. Если что, этот шкафчик был открытый, поэтому я его не тру. Изыди. Нечистая сила. Ну, тут, как всегда, темно. Ни хера ничего не видно. Что это такое вообще? Отмычка не открывается. Аккуратно. Я знаю, что тут есть капканы. Так, сюда что-то не пускает. Потолок, наверное. Где посветлее? Я боюсь в темноте ходить. Где свет? Помогите. Сейчас. Где я вообще? Так, ладно. Вот тут. Может, там где посветлее есть что-нибудь. Так, ну тут какая-то доска. Тут вообще ваза.
супер, я не знаю, что делать. Уже 20 минут игры, а я не знаю, что делать. Там какая-то дырка. Темно, как в жопе у крипера. И... Это что такое? Светится. Значит, поднять нужно. А как его поднять, хз? Так, ладно. Спустимся. В капкан не наступаем. В мусорке ничего нет. Под столом тоже ничего нет. Отличное место, чтобы спрятаться. Отличное место, чтобы спрятаться. Интересно. А, ты сейчас меня загавкала, да? Вот спасибо. Обожаю тебя. Может, сейчас закончить? Или уже до 25 минут дойти? Нет, но если эта собака меня не впустит в то... Я вообще не знаю. Вот я сейчас показала ящик. Вот тот ящик нужно чем-то открыть. Дядь, куда ты идешь? Ладно, допустим. Дядь, у тебя с башкой все нормально? Надеюсь, что да. Пока мы не наступаем. Я не знаю, для чего эта ручка. Может, сюда? Нет. Не только это. А внутри там ничего нет. Я не знаю, для чего. Топор без рукояти. Не то. Поставим. Даже это не открывается. Там ключ. Вот этот ящик нужно открыть как-то. Я хз как. Я не знаю, там тут какая-то дырка, я не знаю, что это. Что это за дырка за черная вообще? Там еще халат доктора, разбитое стекло. И кода даже нету. Какого хера ты гавкаешь? Она ж, по-моему, меня в прошлую... Ладно, спрячемся. Я не хочу. Покажем психопату, чтобы тоже психи. И нас нужно в психушку сдать. Уля-ля, здравствуйте. Ой. Ну ладно. Вы проиграли. Итак, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пишите в комментах, какую игру вам записать, чтобы вы ее с душой посмотрели. Всем пока!